За этот день слава Господу, братья и сестры, который дал нам Господь. Я прочитаю место еще до Писания, Откровение Иоанна Богослова, 3 глава, 4 стих. Впрочем, у тебя в Сардисе есть несколько человек, которые не скорнили одежд своих и будут ходить со мною в белых одеждах, ибо они достойны. Здесь Божье Слово говорит о церкви, которая в Сардисе, о целом периоде церквей того времени. Братья и сестры, а как бы Господь сказал бы о мне, о нас? Было много людей. В церквях в это время очень много. Но Господь видел только несколько человек. Может, в какой-то церкви ни одного. В какой-то, может, два или три. В какой-то, может, больше. Господь говорит, у тебя есть только несколько человек, которые не осквернили своих одежд. Сегодня в нескольких минутах нашего служения, я хотел бы поговорить о нас. Какая наша одежда? Конечно, наша одежда на нашем теле, она с периодом времени может меняться. И мы говорим часто, есть одежда мужская, есть одежда женская, на что обращал Господь внимание. Некоторые, защищая женскую неприличную одежду, стали, стали говорить, а как раньше? Как одевались? Братья и сестры, для каждого времени есть своя одежда, мужская и женская. И для этого времени тогда также так есть одежда. И мы знаем, что за одежду сказано в первой книге, в первой книге Библии Бытие, когда, когда человек впал в грех, и они увидели себя без одежды. И они начали прикрываться, прятаться между э, деревьями, кустами насажденного Богом сада, рая, когда услышали голос Господа. И Господь дал им одежды. Написано, Господь им дал одежды. Одежды кожаные дал человеку. Братья и сестры, по одежде мы можем определить человека, его опрятность. По одежде мы можем определить человека даже его состояние, богат ли он или беден, или вообще ничего не имеет, людей нищих бедных. Мы по одежде можем определить человека, как он за собой смотрит. Есть одежда богатая, но она непривлекательная. Ну, возьмите костюм, который будет стоить, может, несколько тысяч долларов, помните его или порвите. Да, он дорогой, может, драгоценные камни на этом платье или на этой одежде, но, но она потеряла свою ценность, потому что что-то на ней такое, что отталкивает от этой одежды. Братья, и об одежде, и сестры можно много было бы говорить, но не об этой одежде, в которой мы одеваемся. Хоть мы часто говорим и сестрам, и братьям, чтобы одежда наша, одежда наша, была христианская. Это очень важно. И мы часто говорим, сестры, мы свет мира. Если нас не могут отличить, это уже беда. Это уже беда. Дорогой христианин, Господь знает каждого из нас. И вы знаете, мы часто относим места Священного Писания ну, к, к Ветхому Завету. Вот я бы так не поступил бы, как поступил, например, Давид. Я бы так не поступил, того даже не сказал бы, что сказал праведник Иов в своем горе и своей беде, когда размышлял о Боге с друзьями. Братья и сестры, а если бы нам вот такое перейти и пережить, что бы мы сделали, что бы мы сказали? Вы знаете, я немножко рассуждал о том, как Божье Слово говорит Коринфянам, мы читаем 10 глава, это были образы для нас, народ израильский, который вышел из Египта. Они были для нас образы. Они роптали, потому что не было воды, роптали, потому что не было хлеба, роптали, потому что змеи жалили, Роптали, потому что длинный путь. И все, роптали, роптали, роптали. Братья и сестры, а если бы от нас сегодня забрать воду на три дня? Забрать ли от нас воду на три дня? Шоп. А еще, если бы Моисей здесь был и где-то вел нас, я говорю, с апартментами, с нашими холодильниками. Вот воду забрали от нас, только и все. И больше ничего. Я думаю, робота было бы очень много. И вы знаете, я себя отнесу, думаю, а вот как бы я поступил, бы, если бы три дня идти, и нет воды. Я бы, наверное, побежал бы к Моисею и сказал, Моисей, слушай, дети поуставали, что-то что, -то, что -то надо где-то искать, может... Какие-то предприятия, мужика гонцов послать на север, на юг, что-то искать где-то, или копать какие-то колодцы, что-то делать. Воды нет. А написано, Господь их испытывал, что в их сердце. Часто в нашей жизни, братья и сестры, Господь нас испытывает, что в наше сердце, когда посылает нам какую-то трудность. И Господь нас проверяет. И мы читаем эти места и думаем, «Хм, я так не поступил бы, я так не сделал бы. А мы, мы же сделаем еще хуже тех, которые так поступали. Божество Слово говорит, царица Южная восстанет и осудит, и не ведь они восстанут и осудят. А почему? А потому что они от проповеди Ионы и покаялись, а здесь, а здесь больше Ионы. И, братья и сестры, мы сегодня в этой стране Америки имеем все необходимое. И что-то одно от нас выбивает, какая-то трудность, и все, в нас уже все, жить не хочется – Родители плохие, почему мама что-то не сказала, или доброе слово, или, или что-то не сделала, и все, и уже сын или дочь желает или намеревается хлопнуть дверью, и уйти, и все, нанять апартмент с друзьями своими, и уже проводить жизнь. Братья и сестры, и вот дай нам, Боже, силы, чтобы это, что мы встречаем в нашей жизни, мы имели силы перейти это. Для нас, братья и сестры, это страна также испытания. Я сказал за воду, это, это не дай нам что-нибудь. Вот не дай что-нибудь и сразу все. И я вам скажу еще наши люди еще более привыкшие к каким-то трудностям, особенно старшие дети, старшие вашей мамы, ваши бабушки, отцы своей дедушки привыкли. Они знают, как закрыть, как закупорить, как сохранить, как засолить. А люди, которые вокруг нас, я не знаю, что-то одно выбьет, я не знаю, как они будут жить. Это будет проблема. Это будет просто большая проблема. И поэтому, братья и сестры, нет, это такое материальное. А если взять духовную нашу одежду? Я не вижу духовную одежду вашу, и вы не видите мою. Но Господь видит духовную нашу одежду. Вы знаете, какая одежда изящнее не была на священнике, первосвященники, да камни были там с золотом шита была от одежда. Одна краше, лучше другой. А Господь увидел священника и эта одежда. Не была так красива, как видели ее глаза человеческие. Боже Слово говорит Иисус, великий Иерей. Это говорит третья, глава книги пророка Захарии. Был одет в запятанные одежды. Одежды вроде нормальная на нем было, но духовная одежда – она была запятная. Что это значит, братья и сестры? Наша праведность – это наша одежда. Какая наша праведность? Дорогой христианин, вот мы 10, 20, 30 роков христианами, а вот сидя на собрании, вот, вот какая наша одежда? Проверить нашу праведность, наше христианство, наше следование за Господом. Вот как Господь меня видит? В запятной одежде, как Божество говорит, друг, для чего, чего ты сюда пришел, не в брачной одежде? В запятные одежды мы в Царствие Божие, братья и сестры, не войдем. Запятные одежды. И смотрите, Божье Слово говорит за одного великого мужа. У нас нет времени много говорить, но хоть кратко за мужа великого Иава. Не раз ему грозила смерть. Он, не знаю сколько раз, 10, 20, 100 раз был на войне. Не знаю, я не считал, не знаю, сколько раз, но не 10 раз. Был на войне. А что значит на войне? Кто-то стрелу на, натянет, устал, ведь, ведь, он был тоже в годах, и все, и смерть. Это может, в любое время может быть смерть. Сколько он победил, сколько он вел воин. Но Божество говорит, что он надежду свою запятнал. Запятнал кровью. Да, может, не было там на поясе, на обвиве, там Божье Слово говорит, и Давид говорит сыну своему Соломону, что Он запятнал себя кровью двух мужей. Я так думаю, сижу и думаю, братья и сестры, а как в нашей жизни, проживши нашу жизнь. Мы вроде бы и думаем, что да, все хорошо в нас. И люди видят нас, христиан, вроде не видят нас каких-то плохих, ничего. Но я знаю, братья и сестры, что совесть который дал нам Господь, она нам скажет, она скажет тебе, дорогой христианин, о твоей одежде. И если мы сделали что-то не то, что-то неправильно, что-то нечестно к нашему брату, сестре, к нашему мужу, жене, и родителям и детям, совесть совестно будет говорить. Вы знаете, я по долгу служения часто мне приходится говорить э, с людьми, с молодыми и смотрю, братья и сестры, на совесть человека. Вот два человека сделали одно и то же нехорошее дело, и смотрю, один не может покоя найти. И он и краснеет, ему тяжело, он где-то глаза прячет, и потом пройдет время, приходит, я вот так и так поступил. Помолитесь, чтобы мне Господь простил. А другому все равно. И смотрю, вот этот видит, свои пятна на своей одежде, на своей праведности. И старается как можно их очистить. Братья и сестры, наша одежда духовная не очищается мылом, с челочью, порошком. Ее только можно очистить кровью Иисуса Христа. Слава Ему! Если наше исповедание, если наше признание нашей вины, дорогой молодой юноша и девица, тебе нужно было жить твоей жизнью. И я не раз говорю, какая-нибудь юность, какая-нибудь жизнь. Кто хочет жить как-нибудь? Но если мы не слушаемся отца и мать, если гнилые, плохие слова исходят из наших уст, какая наша будет жизнь? Бог будет благословлять нас? Да, Бог не будет благословлять. Бог будет ожидать нашего покаяния. Бог будет нас останавливать, будет бить нас, для того, чтобы мы покаялись, осознали свои вины и удалили эти пятна, которые на нашей духовной одежде. Братья и сестры, в небрачной одежде или в оскверненной одежде, в Царствие Божье мы не войдем. Братья и сестры, это служение, которое мы сегодня имеем, оно не зря. В этом служении Господь будет говорить к нам, ко мне и каждому из нас. Если мы открываем наше сердце для того, чтобы принять Божье Слово, Господь нам скажет. Да, может, наша одежда, которую мы носим в нашей теле, она и приятная, она и чистая, она и вымытая, но часто говорят об нашей, о нашем служении духовном. Смотри, как он ходит. Он каждый день одевается хорошо, или она идет в церковь. Какие их дела, какие их слова, какие их поступки? Посему, братья и сестры, да поможет нам Господь. И Божье Слово говорит, те, которые не осквернили своих одежд, они будут ходить со мною в белых одеждах. Слава Господу! Чтобы не осквернить своих одежд в этом мире, братья и сестры, нужно следить за своими глазами, нужно следить за своими ушами, за своими руками, за своей ногою, буду наблюдать, чтобы мне не согрешать моим языком. Дорогой друг, а сколько слов ты сказал, сказала в этот день сегодня? Все ли слова будут тебя оправдывать в день Господа? А может, ты сегодня недовольство выражал, выражала на отца и на мать? А может, какое-то гнилое, плохое, нехорошее слово прозвучало с твоих уст, в их адресу? И Божье Слово говорит, от слов своих человек оправдается и от слов своих осудится. Часто наши молодые люди, братья и сестры, наши дети стараются одеться в одежду и на племенников, подражать им, так как они одеваются, так как они говорят, так как они действуют. Смотрите, братья и сестры, христиане, как поменялось наше служение сегодня Господу. Наши молодые стараются стараются подражать церквям, которые уже отошли от Господа, в музыке, в пении, в одежде, во внешности. Ну, я не хочу перечислять во многом. А угодно ли ты Господу? Да, может, кто-то это и делает. А первое, угодно ли это Господу? Господь принимает это служение? Господь принимает то, что я делаю? Вы знаете, однажды Савл Серёх одежды тех, которые побивали камнями Стефана. Он вроде доброе дело делал. Он стерег одежду, чтобы никто не сделал, не сделал какого-то воровства. Но Господу было это не угодно. Но вроде бы этим он старался послужить для Господа. А потом христиан вязал в тюрьмы. И написано, заставлял их хулить имя Господа Иисуса. Братья и сестры, я не знаю, будет ли следующее служение в эти дни. Мы знаем, в мире очень много проблем землетрясения, глады, снежные покровы. Не знаем, что будет. Но самое главное, братья и сестры, чтобы не уходя с этого служения, мы проверили свою жизнь. Чтобы на нашей одежде, а я знаю, что Дух Святой нам скажет, братья и сестры, не было пятна или порока, или чего-либо подобного. Господь предлагает. Дорогие друг, молодой, брат и сестра, когда мы приходим к нашему Господу, когда мы приходим к нашему отцу и матери и говорим, папа, мама, прости меня, я тебя не слушал, я тебе говорил плохие слова. Вы знаете, когда блудный сын пришел к своему отцу, он был из изорванной одежды, а Господь говорит там, Иисус Христос в этой притче, отец сказал, принесите лучшую одежду, оденьте его. Это предлагает Господь и сегодня для каждого из нас. Братья и сестры, если проверим нашу жизнь и найдем себя не таковыми, придем к Господу и скажем Ему, может, братья и сестры покраснеем, когда будем говорить с нашим другом, ближним, знакомым и признавать свои поступки, грехи или, или свои неправильные действия, и скажем, прости меня, брат, я говорил на тебя, я думал о тебе, а я унижал и оскорблял тебя, братья и сестры, это нужно сделать, пока мы живы, пока еще есть дыхание в наших ноздрях, и услышим голос, они будут ходить со мною в белых одеждах, ибо они достойны. Нет, не их достоинство, их жизнь на этой земле, но их достоинство, признание своей вины и крови Иисуса Христа, который очищает. И Божье Слово говорит, и когда Иисус, великий Ерей, стоял в запятной одежде, и стоял сатана, который противодействовал ему, который говорил, его вина такая, он это сделал. Иисус молчал и сказал Господь сатане, да сопретит тебе Господь, избравший Иерусалим, не головня ли он исторгнутый из огня? А Иисусу великому Ирею посланник Божий сказал, снимите с него запятные одежды и оденьте его в одежды торжественные. И оденьте, возложите на голову его чистый кидар. И было слово направлено. Дорогой друг, Господь предлагает тебе, прими это. Да, покаянием нашим, можем унижением нашим, можем, может, смирением нашим. Но Господь ожидает от тебя Твоего признания, чтобы одеть Тебя в одежды торжественные и назвать Тебя своим сыном и своей дочерью. Да поможет в этом нам Господь. Склоним колени, будем молиться. Аминь.